Всем привет! Всем привет! Видишь, как мой брат уже много спалил, он палит. Там всякие бумажки. Я буду ему помогать, да, братуха? Угу. Потом в конце. Да, я в конце ему помогу. Да, что-то О, мама музыку нашла. Видите, как смешно поется песня? На-на-на-на-на. Только не закрывай. Это тоже полить? Прикольно. Свалим. Это мама принесла. Брат, ты все закрываешь. Ладно. Ой, не успел. Куда ж тебе надо? Братик, можно попробовать одну хотя бы закинуть? Нет, Пока потом. держи. Нет. Камеру нет, надо нет, что-то... нет, ты в конце, мы же договорились. А, еще не точно. конец. Я забыла в конце. Покажи им пока наш стол. Вот и наш стол, вот у нас вообще весь дом. Вон и наш телек, вон у нас улица. Вот моя мама. Мама говорит друзьям всем привет. Наш страник. Тут все наше. Вот, видите, какая у нас обложка? Вот сам мой брат, герой этого видео. А вот сам огонь, которому мне надо. Да, давайте. Вот он вот. Классно, да, ребят? Жарко нам На, очень. держись. Хорошо. Да, ничего не плохого. Видите, из моего старого дневничка рвет эту порцию. Да? Так, палит. А вот остальное из дневника мы уже не будем палить, потому что мы оставим его на растопку родителям. Он хорошо, кстати. Прибери его. Он нам больше не понравится. Оп. О, прям хорошо подальше закинул. Там из трубы сейчас дым уйдет. Наверху, на крыше. А все подумают, что это так рано топим дома? А это он что, оказывается. Поближе покажу, ребят. Не надо близко. Так. А вот наша Муся. Просто Муся. Черных. Покажи им попу. Так. На попу Фроськина. А вот сама героиня Фрося. Вот он второй наш героинь. Чернышовский. Я Чернышовский. Красивый, да? Так вот. Что вот еще? Вот Наблюдать за камином. Угу.